Всеукраїнська благодійна організація Конвіктус Україна була створена у 2006 році активістами Конвіктус Швеція за підтримки Шведської агенції міжнародного розвитку. З 2007 року Конвіктус Україна розпочинає активну проєктну діяльність з метою допомоги людям, що зіткнулися з проблемами наркотичної залежності, віл сніду соціальної дезадаптації. До роботи в проектах організації залучені досвідчені фахівці з соціальної роботи, психологи, медичні працівники різного фаху. Але особливою цінністю конвіктусу є те, що основну частину працівників складають люди, які мають власний позитивний досвід подолання складних життєвих обставин, наркозалежності, життя звіл, співзалежності. Начали мы свою работу с самого первого проекта. Это проект по реинтеграции людей, которые стоят на условном сроке, то есть еще не попали в места заключения отбывают условный срок, и проект был направлен на адаптацию этих людей в общество. Мы работали в 10 криминально-исполнительных инспекциях города Киева в тесном сотрудничестве с Департаментом управления наказанием города Киева и Киевской области. И в 2008 году мы получили первый проект Международного альянса по веществу в Украине, целью которого было Реализация программы снижения вреда и как основная задача этой программы – это профилактика новых случаев инфицирования вич-инфекции среди групп наиболее уязвимых вич инфекций Сегодня Украина занимает одно из первых мест среди стран Европы за ки́лькостью вил инфицированных и належит до категории стран с концентрированной стадией эпидемии вил-инфекции. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 80 випадків зараження на ВІЛ асоційовані із споживанням ін'єкційних наркотиків. Тож профілактична робота щодо зниження ризику інфікування ВІЛ серед цих груп є інвестицією в майбутнє України. Протидія епідемії ВІЛ-СНІДу визначена в Україні державним пріоритетом, адже проблема ВІЛ-інфекції вже давно вийшла за межі суто медичної. При негативному сценарію розвитку це загрожує економічними і соціальними проблемами, такими як значне збільшення видатків на медицину, збільшення непрацездатного населення, проблеми пов'язані з раннім середством та багато інших. Профілактика ВІЛ є одним із стратегічних напрямів роботи конвікту Україна, вагомим вкладом організації в майбутнє без сніду. Конвиктус за эти годы с 2008 года довольно успешно развивает направление профилактики ВИЧ-СПИДа среди групп высокого риска. Мы начинали нашу работу с комьюнити-центра, с места, с безопасного места, куда бы могли прийти эти люди, наши клиенты, и получить разного рода консультации, перенаправления, то есть ту помощь, в которой они нуждаются центр очень популярен. Да, когда мы только открылись, у нас было мало клиентов, потому что у них было недоверие к нам. Они думали, может, мы от милиции или еще от какого-то там, да, отзора, я не знаю. И потом потихоньку начали ходить, узнавать. Вроде ничего не случается. Вроде я хожу, меня милиция не забирает. Ничего не случается, еще и услуги. Просто их ну, пугало, что все бесплатно. Как это так? И Почему это нами, как бы наркоманами заинтересовались? Мы никому не нужны. А тут отдельная программы, еще разные проекты, и врачи, и все что угодно, и психолог, как это так. Ну, в общем, они проверяли, проверяли. И потом, когда проверили, что все надежно, все стабильно, профессионально и мы начали ходить, как бы, ну, вот такой поток. То есть у нас нет такого, что у нас клиентов нет или мы нуждаемся в клиентах? В другие организации, много бывало на нашем пути, других организаций, что приходишь, к тебе относятся как отребью какому-то. Ну, ты не нужен обществу, скажем так. Да? Здесь совершенно другое отношение. Совершенно. Клиенты приходят в общественный центр, не узнают информацию в об общественном центре. Тут они могут получить ряд услуг, такие как... Первое – это низкопороговая, самая простая услуга – это обмен и выдача шприцов. Мы их приучаем пользоваться только чистыми. Это как один из компонентов изменения поведения на более безопасное. То есть, если человек употребляет, хорошо, ну как бы ты употребляешь, но делай это безопасно, делай, чтобы это не вредило тебе и обществу, да, в котором ты находишься. Даже обычные, ну, одноразовые шприцы кипятятся там и так далее, это совершенно не то. А здесь мы всегда Давай. получаем, ну, не мы там, а люди там получают всегда все чистенькое, все новенькое, все. У нас в проекте находятся врачи там, с разных медучреждений, например, с кожного вендиспансера, дерматовенеролог, да, который работает в проекте, медсестра также которые получают зарплаты. От донора идет, например, финансирование на бесплатную диагностику, то есть есть тесты бесплатные. Клиенты могут пойти сдать тесты бесплатные, При на инфекции, передающиеся половым путем. В случае выявления инфекции получить тоже бесплатное лечение. То есть все предоставляется ну, как бы фондами и донорами, да, все обеспечение. Бесплатно на ВИЧ, на гепатит. Вот. А кроме этого, ребята помогают еще и обращаться к другим врачам без бюрократии, без вот этих бумажек. Три раза в неделю у нас, вот что основное такое, это тестирование на ВИЧ, гепатит В, гепатит С и сифилис экспресс-тестами. Человек сдает быстрый тест, э, врач у нас работает, лаборант, который тестирует и оглашает результат, то есть проводит дотестовое, после тестовое консультирование результат, анонимно, все конфиденциально. То есть знают результат только клиенты и врач. Важно сказать, что э, наша работа направлена не только на выявление э, инфекции и перенаправление. Если у человека выявляется ВИЧ-инфекция, наша задача это сделать все, и оказать ему всю необходимую поддержку для того, чтобы он обратился в медицинское учреждение, стал на учет и вовремя начал принимать аэротерапию. Uh, у нас есть на базе комьюнити-центра такие направления, как кейс-менеджмент, то есть это ведение случая, это когда работа направлена на uh, конкретное рассмотрение uh, карты человека, что, какие необходимо шаги предпринять, чтобы человек стал на учет, чтобы он вылечил то или иное заболевание, чтобы он начал жить более лучшей и успешной жизни, чем жил раньше. Мы как бы стараемся поддерживать такой доверительный контакт со всеми клиентами, чтобы они в случае вдруг позитивной динамики внутренней, желания измениться, пришли к нам, об этом сказали, и мы их сразу поддержали, да, и направили куда нужно. За года как бы, что я сюда хожу, да, ребята уже многих как бы, как, я не знаю, может, это будет звучать как-то пафосно, да, ну, нас ставили на пути сленый. Вот поэтому мы сюда и ходим. Помимо комьюнити-центра, наша работа построена и на вовлечение э, тех групп клиентов, э, которые не приходят в комьюнити-центр, либо не знают о его существовании. Это уличная работа. Наши аутрич-уличные работники, социальные работники выходят на улицу э, в точке скопления наркопотребителей, выдают им профилактические материалы, такие как шприцы, презервативы, информационные материалы, салфетки, консультируют по вопросам ВИЧ-СПИДа и по возможности переадресовать клиентов в общественный центр. Но ну, основная цель – это найти новые группы людей, новых клиентов, которые могут приходить сюда, в общественный центр, обращаться за услугами. То есть также на месте предоставляются консультации по ВИЧ, по гепатитам, по разным инфекциям, там, передающимся половым путем, по безопасному инъекционному и сексуальному поведению. Также тоже на місці на улічних точках може бути різних врачам. На обліку у наркодиспансерах міста Києва знаходиться понад 9 тисяч осіб. Проектами конвітусу у місті Києві охоплено 2500 споживачів ін'єкційних наркотиків та 65 партнерів споживачів ін'єкційних наркотиків. Оціночна кількість споживачів ін'єкційних наркотиків 38 тисяч осіб. Станом на 1 січня 2014 року кількість споживачів ін'єкційних наркотиків серед зареєстрованих випадків ВІЛ у місті Києві складала 5 особи. Стара коміті центр, котрий роботи в городі Києві, призначений для жінки. и в целом людей, которые столкнулись с секс-бизнесом. Для этих людей тоже предоставляются услуги консультирования, тестирования перенаправление в лечебное учреждение, где можно получить бесплатное лечение инфекции, передающиеся половым путем, консультации специалистов, таких как гинеколог, дерматовенеролог, фтизиатр. Наша цель – это сделать так, чтобы те женщины, мужчины, трансгендеры, клиенты, которые попали в это явление, по максимуму безопасно могли оттуда потом выйти, если захотят. Мы никого не принуждаем пользоваться как бы, нашими услугами, но например, за время работы этого направления в Convictus, это больше пяти лет, количество наших клиентов нашего направления возросло с 400 и до 4000. Есть какая-то база клиентов, которая уже наработана, конечно, с годами, но новых клиентов мы чаще всего ищем в интернете. Мы общаемся на сайтах, присылаем свои сообщения, что ты можешь получить то-то, то-то, то все, что может предоставить Конвиктус по такому-то адресу, можешь созвониться с нами по такому-то телефону, и уличных девочек мы ищем, конечно, на улицах. Мы делаем такие свои своеобразные рейды с социальными работниками. Мы слышим от других девочек, что появляются какие-то точки, где начинают предоставляться секс-услуги. И работает такое своеобразное сарафанное радио. Кто-то получил услугу, кто-то ей стал доволен и ну, пошло, пошло, пошло. Предлагаем э, предоставление всех материалов, которые нужны им для работы. Это презервативы, лубриканты, антисептики, это, это хлоргексидин, э, литературу, которая, в которой есть абсолютно э, разная тематика, начиная от э, инфекции. Это такое, ну, самая низкопороговая услуга, что мы можем дать, да, рассказать о здоровье, да, и до высокопорогов это консультация психолога, юриста, там, терапия, арт-терапия. Также мы предлагаем тестирование, это тот крючок, на который мы можем очень словить девочек, которые большинство работающих в Киеве не киевлянки, то есть у них нет доступа к медицинским услугам, они бесплатно могут у нас обследоваться на ВИЧ, на гепатиты, на сифилис, а также мы можем их перенаправить к более узким специалистам, гинекологу тоже, которая девушка, которая не из Киева должна будет заплатить очень много денег в любой поликлинике. В принципе, у нас это бесплатно. Дерматовенеролог, фтизиатр инфекционист, другие специалисты. Ну, Трич-работа – это уличная работа, которая является в направлении работы вот с секс-работниками вообще основной. Потому что у нас есть пять выездов в неделю. Происходит это так, что мы собираем заказы. Вот сегодня, например, я собираю заказы. У меня есть несколько телефонов, на которые звонят клиентки. Я собираю заказы. У меня есть лист заказов сегодня. Девять адресов разных-разных-разных. Социальный работник формирует маршрут. Мы выезжаем по этому, по этому маршруту. За вечер трищий социальный работник, могут обездить около 50 девушек. Это разные квартиры, бордели, массажные салоны, так называемые. Это уличные точки, просто квартиры, в которых девушки не живут и предоставляют услуги. Эта организация помогает нам узнавать о разных болезнях, помогает нам с презервативами, за что мы им очень благодарны. Дают очень интересную и важную для нас информацию. Ну то есть, я очень рада, що є така організація, і хочу сказати большое спасибо. З 1995 до 2007 року ВІЛ в Україні передавався переважно через введення наркотичних речовин ін'єкційним шляхом у 2008 році. В Україні відбулася зміна домінуючих шляхів передачі ВІЛ з ін'єкційного на статеву, переважно при гетеросексуальних контактах. Робітники комерційного сексу – одна з чисельних і різноманітних груп високого ризику інфікування віл статевим шляхом. Так, у Києві та області оціночна кількість робітників комерційного сексу становить близько 13 тисяч 600 осіб. Convictus є найбільшим провайдером послуг для робітників комерційного сексу у Києві та області. Комплексними послугами в рік охоплюються понад три тисячі секс працівників, що мотивуються до тестування та збереження здоров'я, навчаються та отримують необхідні засоби безпеки. В киевской области наша работа ведется в, на базе двух консультационных кабинетов они находятся на базе медицинских учреждений и благодаря открытости киевской областной администрации и администрации больниц первый консультационный кабинет находится в городе Буэрка на базе поликлиники Киева Святошинского района в этом кабинете у нас работают социальные работники врач инфекционист в нем предоставляются консультации быстрое тестирование на ВИЧ -си филис гепатиты, перенаправление в районы противотуберкулезный диспансер, поскольку мы реализовываем на базе Бойского консультационного кабинета направление по раннему выявлению туберкулеза, это скрининг, тестирование наших клиентов. Я занимаюсь профилактической работой, профилактикой ВИЧ, инфекции, передающейся половым путем. Среди групп риска, в частности, это потребители инъекционных наркотиков. Что входит в это консультирование, это выдача информационных материалов, касающихся профилактики инфекций, передающихся половым путем, безопасного инфекционного поведения. Что касается ВИЧ, наши клиенты получают карточки, регистрируются у нас и получают расходные материалы. Это презервативы, шприцы, мабриканты, иголки. Одна из основных целей снижения вреда – это перемена